С кем не знаком или а, с кем не успел, не успел представиться. Меня зовут Павел Богаченко. У нас с вами сейчас идет такая небольшая лекция по презентациям, Да, как я опоздал, и мне сказали, что стишок, нужно что-то придумать. Кто знает английский или немного знает английский, поднимите руки. О, отлично. Кто не знает, надеялся, можно мне творить что угодно. Стих называется Invictus. неискоренный, Вильям Earns Хенли. Работает. Отлично. Итак, Вильям and Хенли, Invictus. Out the night that covers me, like as a bit from pole to pole, I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. In the full clutch of circumstance, I have not winced nor cried aloud. Under the bludgeonings of fate, my head is bloody but, but unbowed. Beyond this place of wrath and tears, gloomed, and yet of the horror of the shade, and yet the menace of the years finds and still finds me unafraid. Как я понимаю, люди, находящиеся на потоке проектного менеджмента, они тоже мастера своей души и капитаны своей судьбы. И я желаю вам быть капитанами, управлять аудиторией, управлять своими проектами эффективно. И на протяжении этого студкэмпа, тех лекций, которые будут у вас здесь, научиться делать это более качественно и завтра качественно презентовать свои проекты. Наша с вами часть будет посвящена эффективным презентациям. И хотелось бы начать с того, что прекратите э, проектировать ваши презентации, как в 99-м году. Что это означает? Старайтесь не делать ваши презентации такими, чтобы их не было возможно читать, какими-то маленькими шрифтами, с много всего чтобы это было скучно, потому что ваша аудитория, те люди, которыми вы будете завтра презентовать ваши проекты, могут просто уснуть во время вашей презентации, даже несмотря на сколько у вас будет 5 минут или 10 минут до презентации вашего проекта. Также, что нужно делать? Ваша презентация должна побуждать людей к какому-то действию, она должна вдохновлять вас. Поэтому, когда будете готовить презентацию своего проекта завтра, постарайтесь ее приготовить так, чтобы она побуждала тех людей, которые будут сидеть в комиссии, выбрать именно ваш проект, вдохновить своим проектом, чтобы они проголосовали за ваш проект. Например, показывать рост ваших активов при помощи нас, вырастет или так далее, указывать цифры, показывать это. Помимо этого, не определите для себя ту цель, для чего вы делаете эту презентацию. Какая перед вами стоит цель, что вы хотите получить в результате от этой презентации? Какое действие должны сделать люди, которые будут сидеть в зале после того, как вы презентуете свой проект или свою идею? Используйте убийственные заголовки, что это значит. Делайте открывающий слайд, чтобы людям было интересно от того, как, когда они будут смотреть на открывающий слайд, было интересно, что вы будете вещать дальше. Это может быть какая-то картинка, это может быть текст, который будет завораживать. К примеру, как мы делали в программе StudCamp, мы формулировали так, чтобы людям было интересно или чтобы людей улыбнуло название презентации. Или в том, например, я знаю, как выйти на выручку 10 миллиардов проекта о StudCamp или еще что-то такое. Это может быть, например, у вас будет какая-то проблема, которую вы хотите решить своим проектом, и ваш заголовок может быть ответом на решение этой проблемы. Понятное дело, не нужно обезьянничать, придумайте что-то оригинальное, потому что если там все 20 человек, которые будут презентовать проект, делают там Я знаю, ну как-то так. На первом будет интересно, на втором третьем. Э, используйте яркие цвета, какие-то впечатляющие картинки. Презентация не должна быть бледной, она должна быть читабельной. Можно, конечно, использовать кислотный цвет, который не будет читаться, это тоже не лучший вариант. Делайте такие цвета, чтобы их можно было прочитать, и картинки. Но, понятное дело, картинки должны быть тематическими и соответствовать тому, что вы будете презентовать. Когда вы будете озвучивать проблему вашего проекта, тоже, возможно, постарайтесь ее как-то визуализировать. Один из вариантов это можно каким-то образом запугать, показать. Как, э, ту проблему наглядно, что происходит. Это могут быть какие-то варианты картинок, той проблемы, которую вы хотите решить, туда, целевая аудитория. Мы хотим помогать детям в детских домах, мы хотим помогать бездомным собакам, еще что-то такое. Это нужно визуализировать. Тогда ваша проблема будет лучше восприниматься в аудитории. Они лучше прочувствуют ее, когда увидят это наглядно. Они не могут ее потрогать, но хотя бы когда они увидят ее, они приблизятся. Если у вас есть какие-то технические сложные вещи, не нужно говорить о них сложно. Пытайтесь о них говорить просто. Например, вот здесь вот прогноз оценки динамического состояния высоковольтных линий, в, рассчитать наклонные повороты, опор, провес, отяжение проводов. Говорить это проговорить тяжело, чтобы оно легко воспринималось, и еще тяжелее прочитать. Пытайтесь упрощать какие-то сложные вещи. Используйте инфографику. Если у вас нет картинок, которые вы можете использовать у вашей проблемы, пытайтесь как-то сделать какую-то инфографику, которая бы выражалась здесь. Например, здесь была инфографика двух э, предложений. Одно из предложений, здесь видимо оно разделено на две части, и помимо этого сделаны комментарии, что нет конкуренции, серьезная выручка, высокая конкуренция и низкая выручка. Какие варианты инфографики? Выкиньте лиш лишний текст. Если у вас есть возможность из вашей презентации убрать что-то лишнее, какой-то лишний текст, лишнее слово, лишнее предложение, делайте это. Чем легче она будет, тем меньше будет на ней информации, которую нужно прочитать, тем будет лучше, тем она проще будет восприниматься. Понятное дело, есть ситуации, есть вещи, которые вы не можете выбросить. Есть очень важная информация, и могут быть слайды, на которых будет много текста. Но опять же, эта информация должна появляться постепенно, и она должна оставаться там только когда вы считаете ее важной. Если вы, когда думаете над вашей презентацией, думаете и сомневаетесь, оставлять это в вашей презентации или не оставлять, то, скорее всего, если возникают сомнения, то лучше это не, не оставлять. Применяйте текст правильно. Например, в Украине 215 тысяч километров магистральных дорог. Вот здесь вы можете описать Описывайте в цифрах, подчеркивайте ваши цифры, выделяйте их. Лучше пусть на одном слайде будет какая-то основная ключевая идея, и вы просто ее объясните. И ваш видеоряд будет соответствовать тому, что вы говорите. Лучше использовать несколько шрифтов, 2-3 не больше шрифта на презентации. Не используйте какие-то мигающие шрифты, потому что это будет только раздражать вашу аудиторию. Также используйте ротацию текста. Меняйте текст местами. Тогда аудитория будет интереснее следить за тем, что там происходит. Применяйте какие-то контрасты. Если вы говорите о ситуации до, о ситуации после, покажите это на контрасте. Если вы хотите показать какое-то конкурентное преимущество вашего проекта по сравнению с другим проектом, то тоже используйте контраст. Покажите, в чем принципиальная разница удалите ненужный какой-то визуальный спам. Вещи, которые будут мешать. Возможно, какие-то картиночки, какие-то задачочки, лишние мелкие слова. Выбирайте весь презентации, опять же, чтобы она не отвлекала внимание. Да, у вашей презентации может быть какая-то единая стилистика, как, например, в студкемпе. У нас вот, вот эта полоска на всех презентациях, в основном у всех спикеров. Это просто стиль, фирменный стиль студкемпа, который мы применяем. Все остальное, это уже делает вашу презентацию более тяжелой для восприятия. Применяйте видео, если, возможно, у вас к вашему проекту есть какое-то видео, которое вы можете показать, продемонстрировать, как это выглядит наглядно. Может быть, вы уже успели что-то сделать, и есть какой-то отснятый материал. Покажите, как это выглядит. Аудитория на вашей презентации не может это пощупать, если у вас нет, конечно, каких-то поделать, или вы не производите какой-то продукт, который вы можете принести, то хотя бы покажите видео. Немного теории. Презентация — это событие, к которому вам нужно готовиться. Как у нас есть день рождения, какой-то праздник, мы к нему готовимся. Мы приглашаем гостей в случае завтрашних презентаций, гостей мы за вас пригласили, жюри, которое будет сидеть, но вам в любом случае нужно к нему приготовиться. Вам нужно решить, в каком вы будете дресс что вам лучше одеть. И тут нужно исходить из двух аспектов. Кто будет сидеть в зале, и, как, и в какой одежде вам будет комфортно и выглядит для себя, балансируя на этом, какой-то компромиссный, удобный вариант. Например, сегодня, обычно в повседневной жизни, исходя из моей работы, я постоянно хожу в костюмах. Если я одеваю джинсы, для меня это какая-то праздничная одежда. Я подумал, что здесь конференция студенческая, и если бы я пришел на студенческую конференцию полностью в костюме, ну это было бы как-то так, не очень, поэтому я пришел в джинсах и в рубашке. Выберите для себя какой-то дресс-код, узнайте у Ани, кто будет завтра сидеть в комиссии, и подготовьтесь к этому. Подумайте, спросите, кто эти люди, но ну, мы дальше об этом говорим. Помимо этого, подготовьтесь к своей презентации. Ваша презентация не должна быть какой-то импровизацией. Любое публичное выступление, когда это импровизация, хорошо, но хорошо, когда это заранее отработанная, отрепетированная импровизация. Презентация это инструмент убеждения. На вашей презентации вы должны будете убеждать. Применяйте навыки убеждения. Сегодня, кто был на переговорах, мы немного об этом поговорили. Если кому интересно, мы завтра еще у нас будет отдельный мастер-класс на потоке личностного роста по тем приемам, техникам, убеждениям, которые вы можете использовать. Т -т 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 Третья презентация это управление аудиторией. Вы должны во время своей презентации следить за тем, что происходит в аудитории. Интересны ли вы? держать контакт глаз со своей аудиторией. О контакте мы немножко поговорим еще дальше. Презентация — это театр, но не театр одного актера. Роли в, этом должны, в этой презентации должны получить все. Понятно, у вас завтра ограниченное количество времени. Я не уверен, что вы успеете поговорить с аудиторией во время пятиминутной презентации своего проекта, так как у вас ограниченное время. Но в целом, когда вы готовите какую-то презентацию, делайте это так, чтобы не только вы говорили, но и говорила с вами аудитория. Это понятно? Завтра ваше взаимодействие с аудиторией будет то, что во время своей презентации попробуйте своим текстом, тем, что вы будете говорить завлечь аудиторию, заинтересовать аудиторию. Это единственный способ, кроме вопросов аудитории, который вы можете с ними задействовать. Помимо этого, завтра вам будут задавать после презентации проекта вопросы. Приготовьтесь к этим вопросам, продумайте, что у вас могут спросить в результате вашей презентации, и подумайте, какие ответы вы можете дать на эти вопросы. Презентация — это своего рода связь между прошлым и будущим это может быть казаться какими-то абстрактными вещами, на самом деле это так. Если вы презентуете завтра какой-то проект, направленный на решение какой-то проблемы, либо это создание какого-то бизнеса, то в любом случае он связан с прошлым и будущим. Вы будете говорить о той проблеме, которая существовала до этого, может быть, о причинах, которые возникли проблемы, и покажете будущее вариант решения этой проблемы. Либо же, если это какая-то бизнес-идея, вы покажете будущие результаты который принесет деятельность вашей в этой сфере непосредственно вам, возможно, тем партнерам, которые к вам присоединятся, и, может быть, обществу в целом. В... Вывод из этого всего. В ваши... вашей презентации большинство из них будет направлено на решение какой-то проблемы социальной, в социальной сфере или какой-либо другой сфере. Но вы должны понимать, что перед вами будут сидеть люди тоже со своим опытом. И для них, скорее всего, вы не будете какими-то просветителями или светилами, хотя на самом деле ваши замечательные проекты могут как-то изменить мир к лучшему, наш город, нашу страну. Но вы должны в своей презентации больше быть рыбаком. Ваша задача в завтрашних презентациях – получить грант. Поэтому в своей презентации больше не просветить, а словить вот эту рыбку, получить грант как рыбак используйте метафоры, используйте сравнения ваших презентаций. Несколько примеров давайте. Примеры удачных стратегий сравнения метафор, которые используют скане. Транспорт это не средство передвижения, а кровеносная система общества. Кабина ваш второй дом. Надежный рабочий инструмент на долгие годы. Тихая уютная кабина надежно изолирует вас от стресса. Наши грузовики приспособлены к различным погодным условиям и видам коммерческой деятельности. Если у вас есть с чем-то сравнить ваш проект, попробуйте его сравнить, либо какое-то из объяснений вашего проекта показать на примере какой-то метафоры, это будет проще восприниматься. Основные ошибки презентации. Отсутствие четкой цели. В чем она может быть заключаться? У вас самих может быть не быть цели, когда вы будете готовить эту презентацию. Либо же у вас есть какая-то цель, но она сформулирована нечетко, и аудитория просто не поймет, чего вы хотите получить. Следующая – это констатация фактов. Но в каком контексте имеется в виду ваша завтрашняя презентация, почему она здесь вставлена? В том, что если вы будете просто говорить, какая есть проблема, но не показывать решение, это будет неэффективно. Если вы говорите о каком-то факте, существовании проблемы, которую вы собираетесь решить, показывайте варианты решения, объясняйте, что вы действительно сможете ее решить. Неэмоциональность. Если вы презентуете свой проект, вам поверят только, если вы сами верите, если вы сами душой переживаете за свой проект. Поэтому вы, когда презентуете свою презентацию, должны проживать ее вместе с аудиторией, быть эмоциональными, но, опять же, не переборщить найти вот этот баланс. Если вы расплачетесь, то вас, конечно, пожалеют, но если вы расплачетесь на половине презентации и не расскажете все основное, ну, я не знаю. Мне кажется, это не принесет результат. Необразность. Это когда вы во время вашей презентации вдаетесь в сухие какие-то цифры без попытки построить образы в сознании аудитории, которая вас воспринимает. Если аудитория не понимает в результате вашего объяснения, о чем вы говорите. Не динамичность, если ваша презентация скучная, если там много текстов, которые повторяются друг за другом, в зарядок динамично кивает, кивает, и к какому-то пятому слайду уже все уходит. Много лишней информации для данной аудитории. Но ну, мы уже с вами говорили, убираем лишнюю информацию. И опять же, завтра вы будете презентовать свой проект. Уберите то, что не нужно аудитории знать в вашем проекте или у вас. Вы будете о нем рассказывать, но если там будет какая-то лишняя информация, убирайте ее. Думаю, например, аудитории будет не совсем интересно знать время вашей презентации, там, до какого часа ночи вы ее готовили, или там фоточки, селфи, как вы ее готовили. Отсутствие акцента на уникальность конкурентных преимуществ. Завтра вы будете не одни. Объясните в своей презентации, почему вы лучше. Ясное дело, вы не знаете, кто завтра будет презентовать, и проекты у вас будут разные. То есть нельзя сказать, что вы презентуете два продукта, две машины, просто машины разных марок. Вы будете презентовать абсолютно разные продукты. Просто подчеркните тогда больше уникальность вашей идеи не структурирование аудитории и невнимание к ней. Если вы перемешиваете, неструктурно излагаете мысли в своей презентации и не удивляете вниманию тому, как аудитория реагирует на это. И чтение вслух с блокнот. Понятное дело, у вас могут быть какие-то записи, вы можете ними пользоваться, но учитывая то, что у вас завтра будут пятиминутные примерно презентации, то, в принципе, не рекомендую пользоваться какими-то записями. Я думаю, можно приготовиться к пятиминутной презентации и провести ее без каких-либо записей. Здесь много пунктов, так у нас мало времени осталось. В целом у вас, а можно уменьшить зум, потому что нас отрезало кусок слайда. Тишина в ответ. Там есть кто-то? Отлично. В целом там написано триада вопросов. Отлично, спасибо. Этот триада вопросов называется Люди, цели и инструменты. Когда будете готовиться к презентации, вы должны задать себе три группы вопросов. Первая группа вопросов существительные участники. Это кто будет сидеть перед вами? Узнайте у Ани, у других членов комитета, кто будет сидеть в комиссии, кто эти люди, чем они занимаются. И исходя из того, кто эти люди, чем они занимаются, продумайте, как вы будете презентовать. Завтра, я думаю, у вас будет целевая аудитория, которую вы будете презентовать примерно одинаково, вы это поймете, когда узнаете, кто то будет сидеть. На будущее, когда готовитесь к презентации, в целом учитывайте возраст, пол, уровень образования, возможно, какие-то политические принадлежности, если вы можете узнать, для того, чтобы не сказать чего-то лишнего или, наоборот, сделать акцент на какие-то важные вещи. Что? Вторая группа вопросов это, что привело людей на ваше выступление? Зачем они пришли? Какие их ожидания от вашего выступления? Потому что бывает такое, вы готовите вашу презентацию, у вас есть одни ожидания, и у вашей аудитории есть другие ожидания. И очень печально, когда эти ожидания не совпадают между друг другом. Завтра вам будет проще, вам понятно, какие ожидания у тех, кто будут сидеть. Они желают получить из вас какие-то интересные проекты. Вторая серия вопросов, это глаголы. Что люди сделают после вашей презентации, либо что они должны сделать после вашей презентации? Завтра, опять же, у вас немного более простая задача, они должны сделать, выбрать ваш проект. А для того, чтобы не выбрали, вы должны хорошо подготовиться. И третья группа вопросов, это какие? Вот это то, над чем, я думаю, вам нужно будет 100% поработать, это какие аргументы могут убедить тех людей, которые будут сидеть в зале и слушать презентации ваших проектов. Какие факты могут повлиять на принятие их решения? Какие вещи будут допустимыми для слушателя? Какие вещи будут недопустимыми для слушателя, которые вы можете сказать? Какие слова, выражения не следует использовать? Опять же, завтра, скорее всего, это не будет проблемы, но в целом можете работать над разными группами людей. Может быть, вы когда вы проводите презентацию для каких-то религиозных людей, либо там, вы проводите для женщин или для мужчин, это следует учитывать в зависимости от вещей и слов, которые вы будете говорить. Структура презентации. У каждого из вас есть свой взгляд на структуру, какой она должна быть. Это, на мой взгляд, базовые вещи, которые должны быть завтра в презентации вашего. Потому что если что-то другое будете презентовать, понятное дело, будет другая структура. Но завтра это один из вариантов, как бы я строил презентацию, если бы презентовал какой-то проект. Первое, что у вас должно быть, это название вашего проекта на первом слайде. После названия этого проекта я бы рекомендовал сделать еще какой-то слайд со структурой вашей презентации, о чем в какой последовательности вы будете говорить, чтобы ваша аудитория наслушалась, в каком порядке настроилась, в каком порядке, что она будет воспринимать. После этого цель слайд, на котором будет написана четко сформулирована цель вашего проекта. Зачем вы это делаете? Здесь в рамках цели может быть еще описание проблемы, которые вы пытаетесь решить и так далее. После этого переходите к описательной части вашего проекта. В описании можно поговорить изначально о том, кто вы, потому что так как вы будете участвовать в конкурсе на получение какого-то финансирования, тем, кто будет давать деньги, будет важно то, кому они будут давать эти деньги. Если у вас есть какая-то команда уже, то есть вы работаете не один, у вас есть уже организация, есть группа людей, с которыми вы вместе будете это делать, расскажите об этом, вкратце расскажите о вашем организационном опыте, чтобы вы понимали, что люди, которым будут давать грант, могут реализовать и эффективно использовать эти деньги, эффективно реализовать этот проект. И после этого переходите к какой-то описательной части вашего проекта, из чего он будет стоять, что вы конкретно будете делать. Если ваш проект предусматривает этапы, то вкратце опишите эти этапы. Что, когда вы будете делать? И следующая часть вашей презентации это результаты. Я бы на самом деле описанию результатов уделил бы 50% из отделенного времени. Это то, что конкретно вы желаете получить и что вы получите в результате реализации вашего проекта. И после этого расскажите о том, что вам нужно. Бывают хорошие презентации, рассказали классно о проблеме, о тех результатах, этапах, что мы получим, но не спрашивают, что вам нужно, что бы вы хотели получить. Понятно, вы все будете участвовать в конкурсе грантов, там будут сидеть люди, которые в целом, даже если вы не получите грант, так или иначе могут поддержать ваш проект. Здесь много общественных организаций, которые заинтересованы в развитии тех или иных социальных проектов. Здесь много волонтеров. Опишите все, что вам нужно. Та помощь, которая вам нужна, кроме какой-либо финансовой поддержки. Если вам нужна какая-то финансовая поддержка, желательно описать вкратце ваш бюджет, сколько денег вам нужно на реализацию вашего проекта или какую-то часть вашего проекта. Вы не успеете показать таблицу, и таблица с бюджетом, баланс, актив, пассив, я думаю, никому не будет интересно и будет непонятно. Но если вы покажете на цифрах, что вам сколько нужно, это будет эффективно. В конце какой-то вывод с контактной информацией о вас, и вас будет ждать какой-то блок вопросов. Нужно ли писать речь и как готовиться к презентации? Я бы не рекомендовал изначально, с самого начала, когда у вас появилась идея делать презентацию, писать, составлять текст, какой-то конспект, тезисы и так далее. Понятно, у вас будет ваша презентация с вашими слайдами, у вас будет готовая структура вашей презентации, того, о чем вы будете говорить. Но в целом по каждому слайду я бы не рекомендовал вам расписывать набор тезисов, набор каких-то слов и так далее. Изначально сделайте для себя структуру вашей презентации сделайте вашу презентацию и потом просто попробуйте попрактиковаться. Достаньте секундомер, засеките время и проговорите. Что вы будете говорить? Проговорили 2-3 раза, после того, как проговорили это, засекли время, улаживаетесь время, после этого можете набросать для себя ключевые тезисы. В вашей презентации, но опять же, их не должно быть много до 10 каких-то основных тезисов вещей, которых будете говорить. Это в том случае, если вы будете пользоваться тезисами. Опять же, не рекомендовал бы с учетом того, что презентация 5 минут, я думаю, вы до завтрашнего вечера можете сотню раз ее отрепетировать, запомнить и без э, использования тезисов, бумажек, каких-то распечаток. И попрактикуйтесь работать с, непосредственно с вашей презентацией. Что, когда вы будете говорить, как вы будете переключать слайды и так далее стреляем глазками по поводу зрительного контакта. Очень важно, чтобы вы наладили зрительный контакт с вашей аудиторией. Потому что это поможет вам, во-первых, понять то, как и слышит ли ваша аудитория, понятно ли, что вы говорите вашей аудитории. Возможно, вы увидите, что кто-то по глазам видно, что он не понимает. Это значит, нужно остановиться на каком-то моменте. Либо же вы видите, что аудитория устала. Можно, нужно сделать какую-то паузу, если это большая презентация и так далее. Завтра же основное, на что вам следует будет делать акценты, интересно ли в вашей комиссии, которая будет слушать то, о чем вы говорите, понимает ли комиссия то, о чем вы говорите. В целом рекомендация, когда вы работаете с аудиторией, делите аудиторию на каких-то три основных сектора, три основных точки и периодически менять контакт в глаз каждой из этих точек. Есть хорошая Пример, который объясняет, почему нужен контакт в глаз. Скажите трижды э, фразу ⁇ Я тебя люблю ⁇ Первый раз скажите ⁇ Я тебя люблю своему любимому человеку, смотря в глаза ⁇ Второй раз скажите ⁇ Я тебя люблю, смотря в пол ⁇ И третий раз скажите ⁇ Я тебя люблю, смотря на другого человека ⁇ И посмотрите на реакцию своего любимого человека. Я думаю, это вам хорошо объяснит, насколько важен контакт в глаз. Сейчас практикуем, да? Несколько рекомендаций не моих, а от Рандислава Годопаса из книги Камасутра для оратора. Ваша презентация — это, скорее всего, не голос разума, а своего рода влияние на инстинкты ваши. Завтра вы будете публика... презентовать, скорее всего, какие-то проекты, направленные на решение какой-то проблемы. Какой базовый инстинкт у человека возникает? связаны с чувством безопасности. Спрятаться. спрятаться, как это еще можно назвать в общем. Инстинкт самосохранения. Соответственно, если вы будете презентовать проект, направленный на решение какой-то проблемы, постарайтесь своей презентации возбудить в человека вот этот инстинкт самосохранения, чтобы он почувствовал необходимость и важность решения этой проблемы, что вот ваша проблема настолько важна, что ее нужно решить здесь и сейчас не нужно откладывать это на потом, и нужно поддержать именно ваш проект. И следующее. Оратор — это мужчина, независимо от пола. Мужчина вы или женщина, когда вы выступаете, вы мужчина, а ваша аудитория — женщина. И вашу аудиторию нужно постоянно разогревать. Тогда вы добьетесь успеха. Если у кого-то есть какие-то вопросы, буду рад вам ответить. Всем спасибо за внимание и успешной завтра презентации. Да, Сереж. Я наберусь на гости презентацию. Ребята, завтра на последнем потоке второго дня нашей конференции я вместе с моим напарником Владом буду читать тоже очень похожую, но с другой стороны не похожую презентацию, которая называется «Как провалить свою презентацию», где мы с Владом покажем… Вот то, что говорил Паша, но немножечко с другой стороны, поэтому я всех приглашаю, и мы с Латом будем безумно рады вас видеть, и чтобы вы послушали нашу точку зрения и сказали и дали нам свой фидбэк. Да. Спасибо. Завтра всех будет на две группы. Первая группа участников, которые сидят в проектном менеджменте, будет презентовать уже свои проекты, делать презентации, и надеюсь, их не будет проваливать. Вторая группа участников может пойти на интересный мастер-класс Владу и Сережу, и посмотреть, как проваливают презентации. Правильно проваливают. Всем спасибо за внимание. До встречи.